Текибаеву и Читонову. И я так думаю, что время уже подходит. И сейчас, совсем скоро, мы узнаем, каков будет приговор. Обстановка в зале очень напряженная. Спереди сплошные камеры прессы. Вы видите, очень много камер, которые ведут онлайн-трансляцию в то же время. Вот. И сколько дали? Вот сейчас непонятно, что происходит. Вот смотрите. Люди протестуют. Прошла информация, что Читонову и Текибаеву дали по 8 лет. И в этом отношении вот люди возмущаются, выкрикивают протест, говорят. Дальше мы будем отслеживать, что будет происходить, как будут происходить события на улице, потому что там тоже ожидают, видимо, люди, которые будут не сильно довольны этим судом. Я так думаю, что мы заранее выйдем, чтобы не делать столпотворения. Пойдемте просто и будем уже разговаривать там, ибо там ждут люди. Пока не пошли с нами все камеры. Сейчас мы подключим подсветку. Будем работать со светом. Сейчас, минуточку, технически мы решим. Давайте спустимся вниз, а там решим со светом. Вот у входа нас спускаемся, пока еще основная масса журналистов не вышла. Еще люди вот только будут узнавать, как произошли события. Сейчас мы подключим свет дополнительный, который у нас резервный есть. Попробуем его найти. Нас просят чуть-чуть подальше сдвинуться, мы не возражаем. А вот у нас и свет пошел. Потихонечку. Мы будем смотреть реакцию людей. Я пока фонарик выключу. Еще раз повторяюсь, из зала суда известно, что уголовные сроки по 8 лет получили Читонов и Текибаев. Ну, в этом связи мы продолжаем, еще не останавливаем трансляцию, потому что люди будут выходить, люди будут выражать свое мнение, и вы будете смотреть это собственными глазами, чтобы сформулировать свое личное мнение к этому отношению. И я так считаю, что сегодня практически все СМИ города вот здесь присутствуют и допоздна работают. И за забором уже знают о сроках, о том, что произошло, и мы видим, да, еле слышные протесты. Вот мы идем
к забору, где люди стоят. Ну, пока протесты, одиночные голоса звучат, но, видимо, когда будут забирать лидеров оппозиции, будет, наверное, активнее протесты. Вот, я предлагаю пока еще вернуться к месту и проследить, что там происходит, о чем люди говорят. Вот мы видим Аида Салянова просит. Давайте, разрешите, можно? Мы в прямом эфире. Аид, я извиняюсь, вижу, что как бы долгий, мучительный процесс был для вас. Что же вот в итоге произошло? Ожидаемо это было? Шок это было ожидаемо, поскольку мы же не первый день наблюдаем за этим процессом, поэтому, в принципе, это было ожидаемо. Но мы же тоже люди. Мы все равно надеялись, что вот сам процесс, сам факт того, что не добыли ни одного доказательства, это все-таки послужит каким-то основанием для судьи, чтобы он подумал, взвесил и принял законное решение. Но, увы, он принял то решение, которое мы ожидали. Это политический заказ, и, в принципе, таким решением это должно было закончиться. Но это тоже история, это тоже очень важный день для истории, может быть, даже переломный день для истории, потому что если раньше таких людей прощали, судьи, прокуроров, те, которые принимали незаконное решение, мне кажется, все-таки народ созрел для того, чтобы иллюстрировать их и близко не подпускать к власти. И эти судьи обязательно будут наказаны, не сегодня, завтра, они обязательно будут наказаны. И я думаю, они получат самое суровое наказание, потому что жизнь человека, судьба человека – это не игрушка. То, что мы сегодня наблюдаем, это вот какие-то политические игры с судьбами людей. Я вас перебью, у меня такой вопрос. Меня удивляют сроки 8 лет. Если обвинение доказало свою правоту, то, в принципе, это хищение в особо крупных размерах. Я знаю, что как бы 8 это срок мягкий вообще. Вот что это? Компромисс? Вы знаете, мне кажется, они тоже понимают, я понимаю, что они исполняют политический заказ, но они тоже понимают, что завтрашний день наступит. И, по-моему, вот эта вилка там была как раз-таки от 8, по-моему, если я не ошибаюсь, она была от 8. Вот почему, если он такой коррупционер, если он действительно брал эти деньги, почему они не попросили максимум? Почему не 15 лет, не 20 лет, а попросили самый минимальный, который предусматривает эта статья, 303 статья коррупции. Поэтому, мне кажется, они тоже где-то, наверное, понимают, что они делают неправильно, но вынуждены исполнять заказ, потому что, возможно, на каждого из них есть компромат, потому что, в принципе, правду могут говорить только люди честные. А когда есть компромат, они пойдут на все. И эти люди тем и опасные, что они пойдут на все, они переплюют на все, на честность, на справедливость, на все на свете, на все святое на свете, если есть на них компромат или еще вот какие-то вещи, за что они на крючке у власти. Я так понимаю, это первый суд, адвокаты будут подавать апелляцию? Дело будет продолжаться? Это по-другому быть не может. Скажите, вообще, вот партия Томикен в ближайшие дни какие меры предпримет? Будет она протестовать, будет она митинговать вообще? Это коллективное решение, мы будем думать. В любом случае выражать мнение, неважно на каких площадках, в каком количестве, в каком формате, мы все равно свое недовольство, конечно, будем выражать. Ну и не то, что мы, я думаю, весь народ был свидетелем этого беспредела, этого судебного произвола. Я думаю, каждый нормальный человек, каждый здравомыслящий человек, он будет давать реакцию на эти вещи. Что ж, это было интервью с Аидой Саляновой. Вот, и мы видим звук мотора. Видимо, давайте посмотрим, что происходит, кого вывозят. Ну вот отъезжающие машины, если вам, конечно, темно, очень трудно посмотреть. Да, мы не проходим, мы просто смотрим. Вот в этих машинах, видимо, увозят и Текибаева, и Читонова. Суд закончился. Но
Давайте здесь поспрашивали, посмотрим реакцию людей. Вы увидите, как они протестуют. Поговорим с простыми людьми. Здесь осторожно. Потихонечку выходим. Я вижу Искена. Помните, совсем недавно он нам говорил, что прогнозы весьма пессимистичные. И он не ошибался. Да, это законом предусмотрено. Еще раз объясните, сколько ему Итого дали? 4,5. Да. Дали 8 лет. Вычли 1 год предварительного заключения. Плюс сократили на 3 года. Получилось окончательно к отбытию 4,5 года лишения свободы. Да, в какой колонии? Что? Колонии, ну он же сейчас сказал, колонии усиленного... Есть ли конфискация имущества? Да, конечно, конфискация имущества. Ну, это было ожидаемое решение, вы говорили конечно, до этого. да, будем, обязательно обжаловать будем. Обязательно. Установлены сроки, да. Да. В какие сроки вы будете обжаловаться? У нас предусмотрен 10-дневный срок. Соответственно, в ближайшее время мы обжалуем этот приговор. Однозначно. Вы были правы, когда выражали пессимистический такой К взгляд? сожалению, я оказался прав. Значит, сам приговор с точки зрения юридической очень слабый. Принятый во внимание только сторона обвинения. Те наши обоснования защиты во внимание приняты не были, в связи с чем мы считаем, что это очень заведомо уже был такой предсказуемый приговор. Я вот задавал Аиде Соляновой такой вопрос вот только что. Да. Дали 8 лет. Да. Но если они доказали, что дело в особо крупных размерах, по сути дела это как бы должно уже быть больше, а все-таки это самый мягкий приговор выносит суд. Почему? Давайте будем сказать, что наша позиция, что этот приговор неправосудный, потому что доводы защиты взяты не были судом в расчет. Поэтому как бы даже это, то, что там ниже, нет, это неправосудный приговор. Означает ли это, что это был какой-то компромисс? Да нет, ничего я здесь не вижу, никакого компромисса. Чистейшее нарушение, чистейший политический приговор. Сегодня вы разговаривали со своим подзащитным Текибаевым? Что он говорит? Только что с ним разговаривал. Он полон сил, он знал, что этот приговор будет такой предсказуемый приговор. То, что он составлен юридически неграмотно, Омурбек Черкесович сказал, это наоборот нам подарок. Да, в кавычках. Почему? Потому что история, наше будущее даст оценку этому приговору. В том числе и тем людям, которые выносили его. Ну, на самом деле мы как бы знаем, что и Феликс Кулов сидел, и многие другие лидеры были, но в итоге они были оправданы судом, да? Да. Вот схожесть между теми делами и этим, вот аналоги вот какие. Ну, аналогия, конечно же, есть. И там политический заказ. И такие дела ни к чему хорошему не приводили. Потому что народ наш, он видит, какое это было дело политически заказное. И ни о какой законности говорить тут не приходилось. Спасибо. Хорошо, мы поговорили. Спасибо вам. Вот. Еще, наверное, будем видеться на следующих заседаниях. Я думаю, что этим дело не закончится. Точно. Судя по всему, плакаты еще висят, мы сейчас к ним подойдем. Но активность народу не такая большая. Вот. Скорее всего, наверное, все находятся, хотя было и ожидаемо, как говорят многие, но в шоке. В шоке. Можно с вами поговорить? Вот. Не, давай. Поговори, пожалуйста. Ну, я не знаю. Да, давайте. Ну, давайте с вами поговорим. Вот решение суда, ожидалось ли это? Ваши действия в дальнейшем какие? Приговор, конечно, был ожидаемый, но нам было интересно, как он будет обосновывать, мотивировать свой приговор, обвинительный приговор. Мы все стали свидетелями, нету хотя бы одного абзаца, где бы он бы доказал бы вину. Единственное, что он сказал, его вина доказана. Но какими документами доказано, какими материалами доказано, вот этого нету. Понимаете? Ни одного обоснования нету. Естественно, было ожидаемо. Вчера межрайонный суд принимает решение и не допускает Омурбек Черкесовича на тестирование по государственному языку. Позавчера
ЦИК принимает решение, не допускает Өмирбек Черкешевича на тестирование по государственному языку. И это же системные шаги, системные действия. И поэтому мы сегодня ожидали, что будет такой приговор. Естественно, будет нами обжалован данный приговор в Бишкекский городской суд. Что будет в Бишкекском городском суде, не только мы, и вы, вам и тоже понятно будет, известно. Какие сроки он состоится вообще? В течение 10 дней. Обязательно приговор вступает в силу в течение 10 дней. Потом? Мы, естественно, будем в течение 10 дней обжаловать, но если только завтра прокуратура обжалует, если они не согласятся, они же просили 10 лет, судья дает 8 лет. Если они не согласятся и послезавтра, если обжалуют, естественно, дело уйдет в городской суд. Я предполагаю, что в любом случае власть сейчас будут добиваться, чтобы быстрее рассмотрелось в Бишкекском городском суде. Почему мы тоже ожидали, что будет такой обвинительный приговор? Потому что мы не верим этому суду. Не верим ни Первомайскому суду, не верим ни Бишкекскому городскому суду. Потому что сегодня нету понятия независимости судей. Они все зависимы. Поэтому, естественно, если бы хотя бы одно обоснование было бы, тогда мы хотя бы зауважали бы этого судью. Но без обоснований приговор их может, мне кажется, веселить будет только одного человека. Как профессионала, он как профессионал себя просто затоптал, судья. Спасибо большое за мнение. Давайте пройдем дальше и посмотрим на реакцию людей. Довольно-таки все мирно и спокойно. Нет сильных протестов. И я так считаю, что события в городе закончатся. Как мы видим, адвокаты собираются дальше бороться, будут подавать в дальнейшем Бишкекский суд. Он будет в ближайшие дни. И, видимо, партия Томикен, возможно, будет еще и проводить какие-то акции протеста. Но пока они не решили, пока они ждут, пока они находятся, наверное, в таком шоковом состоянии, по моим ощущениям. И я думаю, что мы закончим сегодня эфир на этом. И если в ближайшие дни будут какие-то интересные события, мы обязательно будем их освещать. Оставайтесь с нами. Это наш новый блогерский проект «Шаман ТВ».